Всем салют, с вами Ромыч. Сегодня мы попробуем запустить пенопластовый самолет в небо. Сейчас я попробую запустить его с высокой точки. Ничего не получилось, будем играть. Нет. Сейчас попробуем жизнь. Нет, не получилось. Не получилось. Запульнул. О! Вы увидели, как летает мой самолет. Если у вас по-другому получается, пишите в комментариях. И с вами был Ромыч. Ставим лайки, подписываемся на канал. Всем удачи и пока!